Шановні, нагадаємо, що порядок денний наших зборів сьогодні це ситуація у зв'язку зі створенням НСТУ. Друге питання різне. Ну, Власне кажучи, коли йшла підготовка до проєкту постанови Кабінету міністрів про створення суспільного телебачення, було все скажімо, спокійно, зрозуміло, аж поки ми не почитали зміст цієї. Цього проєкту і Ніякого самопіару, будь ласка, тому що тут зараз не, не той час, щоб зараз піаритися, скільки я років відпрацював і так далі. Тому дозвольте надати слово Зоробу Григоровичу. Що вам сказати? Закон вже порушений, тому що, ну якщо навіть тут зараз, там зараз вони це приймуть, воно не, не є поки що цінним, тому що немає номер, він не оприлюднений цей наразі. Але навіть якщо зараз вони це зроблять, то по процедурі, от ми рахували, сьогодні рахували, як мінімум 8-9 місяців, це займе просто по ціну процедуру. Все це. І реєстрація, і ліквідація, все це дуже довго. Ніякого по 1 січня це не станеться і не буде. Вони знають, що вони порушують закон, але ну, так це. Стол, да. да. надо есть да. это его документальное да. кино. Как, как я понимаю, в первой части Вашего встречи Вы точно так же, в общем-то, с негодованием относитесь вокруг всех обстоятельств вот этой постановы и, и признаете, и говорите о том, что Вам тоже не нравится, что наверху у нас творится в какой-то степени беззаконие. Беззаконие творится очевидно, потому что исходя из проекта это этой, Постанову мы абсолютно четко видим рейдерский захват, абсолютно четко видим рейдерский захват, потому что создание закра... акционерного, закрытого акционерного товарищества есть не что иное, как возможность распродать землю, распродать строение и прочее. Мы абсолютно четко видим, что дело касается не только огромной территории, на которой мы сейчас располагаемся, не только крещатика 26 и Укртелефильма, но и 25 ОДТРК. Причем в том числе и крымских, потому что вопрос даже крымских ОГТРК, Москва их не захватила, не сидит на них, и там возможность продажи точно такая же существует. И мы понимаем, что закрытое акционерное товарищество это абсолютнейшее отсутствие контроля со стороны государства, и, со, точнее не со стороны государства, а со стороны общественности за тем, куда это собственность уйдет, мы, мы прекрасно понимаем, что это ну, типичный рейдерский захват, и оценочная стоимость этого рейдерского захвата, ну я не знаю, порядка 12-15 миллиардов долларов. До чего еще в принципе не додумывался даже Яну Кур. И так как я понимаю, да, вот этими действиями и вот всякими околичностями вокруг принятия этого закона я, правда, не совсем понял. Но в конце выступления сказали, вроде бы мы никому не интересны и никто там на нас внимание не обращает, и тут же одновременно перед этим там мы слышим о том, что каждый день собираются какие-то тайные митинги внутри кабмина, какие-то люди, какие-то э, э, заместители департаментов перешептываются между собой. и ну давайте поможем нашему государству быть честным и как. Как я понимаю, если вы высказываете возмущение этим процессом, то возглавьте наш протест против этого, как, как, руководитель, как руководитель телекомпании. Давайте э, напишем от всего коллектива вместе э, с руководством телекомпании открытое письмо, в котором высл... выскажем свои опасения. Нет, тут дело... Вот давайте сейчас разделим отдельно тему сокращений. И тему того, что в принципе гигантскую организацию собираются просто тупо захватить и распилить. Возможно, я чего-то не понимаю. Возможно, мы хотим получить прямые ответы от представителей исполнительной власти. Кто? Кто может дать нам ответ? что кто кто хочет распилить? А вы знаете, я занимаюсь журналистикой уже, ну, я не знаю, уже более 20 лет. Я прекрасно знаю, кто и как пилит. Внутри политического процесса я тоже в некоторой степени понимаю механизмы распила. И, возможно, мы бы хотели, быть может, выступить сейчас вопросом создания инициативной группы проведения общего собрания коллектива с приглашением на это собрание представителей исполнительной власти исполнительной власти, которые могут нам дать квалифицированные ответы на ну, вот эти... Давайте сначала почуем ответы руководителя, может, власть мы что-то не понимаем. Да, я, я задаю вопрос что в данном случае тот, кто является принимателем да, вот, по постановы Кабинета Министров, в этом есть очень большое подозрение что это постановление, вот согласно там в том тексте, который мы увидели, возможно, это подметное, прелестное письмо, да, как в Пугачевские времена. Мы не знаем это. А ну, полезно. А зачем вы, мне вы... А вы... а вы... а вы... вы... поняли? Нет, вы... мы, мы, нет, вы, знаете, мы не два мальчика, да, вот, которые это вот сейчас будут, да, мы да, задаем да, вопрос. Да, потому да. что мы люди и граждане. эти граждане, очень многие вот из этих граждан, из тех людей, которые работают в нашей телекомпании, да, вот, вышли на баррикады не из-за того, что кто-то потерял конкретное бабло там на чем-то, а просто потому, что их считали холопами, халуями, перед которыми отчитываться не нужно. Мы сейчас хотим задать вопрос и спрашиваем у вас, присоединитесь ли вы вместе с Это нашими вопросами? вопросами. Да? Это Я вопрос. Я же с самого начала спросил. Присоединился к чему? Ма? К нашей перечне наших вопросов. Будет ли стоять в общей перечне наших вопросов и ваших соперников? Благодарю. Категорически нет, друзья мои. Мы каждый, каждую неделю на каждой группе не такое спрашиваем, а каждый конкретный вопрос по 9 рабочих кружка. Я ответы на эти вопросы ищу вместе с теми, кто хочет. Митинги, Макс. но есть ответы на эти вопросы. Это не митинг. Сейчас, извините, вот профсоюз должен задавать эти вопросы, да? Не я должен задавать, а профсоюз должен задавать. А да. Вот, да. А, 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 Может быть, фонд госсобственности <свеншебный> будет иметь право распродавать э, акции? Да. Я лучше отвечу. Да. Фонд да, имущества не поменял никаких своих то прав, прав по сравнению с что мы был. можем тогда абсолютно да. четко сказать, что фонд если фонд гос гос госимущества имеет право продавать акции предприятия, да. то завтра точно такими же хозяевами общественного телевидения. 51, и 51 акции может стать господин Фиртер, господин Коломойский и прочее. Мама. это есть такой риск? Саша, это бесполезно, он не ждет ответа, ты же знаешь. Саша, ты, же знаешь. Я думаю, мое мнение, что нет. Мое мнение, что нет. Это ограничено какими-нибудь законодательными нормами? я с этого начал. Там будет поправка о запрете в продаже вообще чего то ни было. Это минутку. я этот вопрос Сейчас фонд госимущества хозяин всего, что здесь находится, этого стола и этого пола этого здания. Вы чего? Фонд госимущества не может продать, он может фонд продать стол, может. но он не может продать двух этажей предприятий и 25 человек. Он не может это сделать. В том это дело, это когда если будет. идет акционирование, Ой, на акционирование можно ничего продать. Не Есть самые элементарнейшие вещи. Я, я їх пояснюю, це вони не фонд Государственного імунства а... має право продажи акції цього общего предприятия частним лицем. Якщо ви вот говорите, що є, хто може спорту да, Випуск іменних акцій обов'язково. Наприклад, є в нас ну, такий приклад найбільш схожий для нас. Це э, не, це, э, Нет, це Господь, я перепрошую, ви ж не відповіли на моє відповідаєте. Хто буде керувати? Хто буде керувати? Хто буде у керівництві закритого акціонерного товариства? Почекай, будь ласка. Тут кому-небудь потрібна відповідь за Звичайно. Звичайно, Так, прошу. а це питання теж дуже проста відповідь. Наглядова рада, предназначая склад. Каждый из вас может даты на конкурс на предназначенном уровне. Еще раз, внимательно. Моего интереса ни имущественного, ни финансового здесь нет. Кто засмеет? Вынуждены все время быть на стороне этой власти. Вынуждены. Никому другому ничего не позволяет. Поэтому как раз и есть смысл замены государственного на общественное телевидение. Отдать от власти людям. Можно прокурорский тон сменить на товарищеский? Можно. Абсолютно. Я один... За... один, из вас... один да, из вас, спасибо. Один из вас такой же, как и вы. у меня предстоит такой же челлендж и такой же вызов. У меня нет никаких прав претендовать на это место. Товарищами собрались и решили создать инициативную группу по проведению общих сборов трудового коллектива уже вне зависимости от профсоюзов там, и от какой-нибудь формалистической организации для того, чтобы пригласить на эти сборы коллектива представителей исполнительной власти, для того, чтобы они нам ответили на ряд ключевых вопросов по э, тем реформам, которые они предлагают. Ну, то, что, в принципе, непосредственно будет касаться каждого из них. Потому что э, все-таки, все да, там рассказ о том, что все это произойдет через год или через два, которые успокоились, все это может произойти в любой день. В любой день. К а действующей власти, это может той, быть. которая будет избрана новая исполнительная а, власть. Сейчас к что что, действующей, потому что, что будет, действующая да, власть сейчас это, принимает это, эту постанову, да? она принимает эту так. постанову. И пусть она даст разъяснение по механике всех процессов, э, которые заложены согласно с этим законом. Если они не дадут, то безусловно подобный же вопрос должен быть поставлен и к новой власти. Нет, не беспокойтесь, это займет еще 3-4 месяца, мы все прекрасно понимаем, что все может произойти в нашей ситуации и завтра. Как мы не могли с точки зрения логики представить, что э, нечто подобное тому законодательству да, и тем актам э, может произойти вообще в обозримом будущем, потому что ничего под юридические категории не, поп не попадает, а оно случилось. Соответственно, может случиться, э, исходя из тех бомб замедленного действия, которые заложены в этот закон, оно может случиться все что угодно так что хотелось бы поговорить и получить квалифицированный ответ от непосредственных представителей исполнительной власти самых высших у него нет номера он не вывешен то есть это вообще